Вот так вот печку топим, ебать. Аж с трубы огонь валит. Здесь с трубы огонь валит. А здесь дым валит, ебать. Я говорю, там из трубы огонь валит, а здесь дым из двери прямо валит. А на чё колол? Вот это здесь кирогаз его! Как в камере в газовой. Кумар вообще полный атас. Ежик в тумане.